Только встала, уже устала, знакома? Да, потому что качественный сон это равно качественный матрас. Да, я боялась сама заказывать матрас, а вы только посмотрите, доставили скрученным в рулоне. Для меня сон это про здоровье. И я заказала премиальный матрас 2 в одном с топером, повышенный уровень комфорта по доступной цене. Идеально высота 25 сантиметров, выдержит нагрузку до 240 килограмм. А посмотрите на чехол. Мягкий и особенно пышный за счет экологического наполнителя и анатомической пены. При выборе матраса мне был важен высокий рейтинг продавца. Доставили сезон до дверей быстро, удобно. Девочки, и если вы хотите высыпаться, вам за матрасами Sonax. Здоровый качественный сон всегда. На Sonax можно положиться.